Нахуй эти знания. Это видео для тех, кто хочет изменить свою жизнь. Мы все пробуем. Главное быть проактивным. Ведь через неудачи ты понимаешь, как делать не надо. Через неудачи ты точно понимаешь, что не работает. Как только ты поймешь, что не работает, ты начнешь все больше и больше понимать, что по-настоящему работает. И именно это сделает из тебя опытного бизнесмена. Но выйти из матрицы, это означает больше не слушать ни от кого никакое дерьмо. Потому что выйти из матрицы — это независимость. Это делать все, что ты, блядь, захочешь. Покупать все, что ты хочешь. Дую бланты на виду, я стал уверен. Благодарен времени, когда я был потерян. Фейки позади, они все юзали доверие.